Всем привет, с вами Сера. Сегодня я хотел бы сделать челлендж Кола плюс Ментос. Да, у меня уже Ментос укатился. И начинаем. Я забыл проводить ванну. Еще я купил одну вещь. Это подойдет или нет. Совершать вам. Вот Кока-Кола. Я еще не открыл. И 4 Ментоса. И вот что я хотел купить. Я купил себе кошелек. Если я купил и смотрю, сейчас свой канал. У меня там 141 рубль. На всякий случай. Отправляемся на ванну. Вот мы переместились в ванну. И давайте начинать. Потому что я не хочу там делать. Сам-то свой метод поставил сюда. Дальше. Я знаю, что может случиться. Так, нормально так будет. Чтобы просто вы увидели, какой это будет взрыв. Ой, блин, да не вас. Смотрите прямо на колу. Сейчас будет вообще. Мы ее казнили. Было нормально. Это было нормально, ребят. Вообще. С колой. Спасибо тебе, кола. Вот эти пошли обратно. Пошлите. Да. А за нами реально тропический остров. Красотища? Да. Супер вообще. Очень красиво. Встречаем Мой кошелек. Открываем. Здесь у меня, короче, есть разные виды. Сейчас покажу вам. Где-то Макс с желтой горки едет. Вот он. Головой вниз. Молодец. Макс, привет. Привет! Вы на канале? Мистер Макс. Сегодня мы едем в Арк. Так, значит, первое. У меня вот здесь вот есть кармашек. Ой, я сначала не так начал. Да. Вот так он у меня выглядит. Здесь подписано у меня Кари. Это из Кари. Значит, оно так выглядит. Я себе потом куплю новый. Куплю новый, да. Так, значит. И здесь у меня есть для карточки. Первый набор для карточки. Там есть второй набор для карточки, а здесь для копеек. А здесь у меня тоже есть для денежек. Вот здесь вот кармашки. И здесь тоже. Еще один передатчик. И значит, вот у меня был кармашек. Там у меня лежит 41 рубль. Ничего необычного. Потом у меня еще здесь кармашек.
здесь. И сейчас откроем. Вот. Здесь у меня лежит 50 рублей, ой, 100 рублей. Я буду их собирать и потом себе куплю шелкамер. Хочу ее купить уже давно. С моих 10-х лет. Ну ладно, с вами был Стивенс. Всем удачи, всем легче. Еще покупил телефон. И штучка. Но здесь два, я их не буду есть. Я конфетки, ну, ем иногда. Вот у меня вот такая вот конфетка и вот такая вот. А отличия не вижу я сам. Потому что здесь у меня здесь оранжевый, а здесь зеленый. Оранжевый, зеленый. Они очень похожи. Только у губка Бобы как бы лицо другое. Потом. Ладно. Еще вот такую штуку купил. Такие слицы. Я их не вижу. И чипсы я купил. Вот их побил. Ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал, оставляйте в комментариях внизу и всем пока.